Приветствую. Это кекс, который можно сделать в кружке. Здесь у нас 8 столовых ложек муки, 6 столовых ложек сахара или сахарозаменитель добавляете, мак, 2 яйца и 8 столовых ложек простокваши или кефира, можно молока, и 3-4 ложки масла. Можно сливочное растопить, у нас тут кокосовое. Мы еще сюда добавили курагу и грецкие орехи, но они внутри. Можно это шоколадной глазурью украсить, а можно сметанным кремом. Мы будем просто так.